Здорово, Санчо. Так, значит, сейчас слушай внимательно. У тебя будет второе задание. Ё-моё, Яркоман, ты же сказал, что ты бросил. Ты что опять на курины? О, добрый день. Это мне? О, стой, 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 стой. Это ты мне? Это ты мне? справа и по-любому <звы> Здорово. Що за м'як? Давно мене теж буде? Слухай. Така справа є. Давай накопаємося. Ну добре, не хочеш як хочеш. Я два рази не попоную. Пам'ятаєш, я тобі казала, що я тут жила, і ми мене вікна виходили на цю психіатричну лікарню. Так? Я думав, у тебе тут сімейний лікар. Мені так не подобається. А так. Ну, так вже краще. Ти може підемо до мене Netflix подивимось. Слухай, не сьогодні. Чому? Ну, мені потрібно додому, в мене справи. Ну давай хоч додому проведу тебе. Не потрібно. Я ще хотіла скрізь поговорити. Я як джентльмен не можу тебе одну залишити. М -м -м -м, а минулого разу тобі це не заважало. Ну це було один раз. Не було. Точно таке, що я тебе провів додому.

Я вигуляла. Щось там, типу, до себе на кіно звав. Ні, мені просто впадло було ноги голити, і я далеко виконав встріла. Дом. Слухай, ну я вже підходжу додому. Завтра тобі подзвоню. А масочка. Як ти міг це допустити? а? Задоволений? еще по Алло, кайфагут? Здорово. Слушай, а что там? Тебе можно пару книг порешать? Немае. Там может, знаешь, оно и до доброму. Ну давай, давай, на связку. Не-не-не-не-не. Значит, это доля. Разумею, я

Яра-яра. Яркоман, ты знаешь, если ты так будешь читать, тебе никакие пиарщики-бабки не помогут. А вам же надо. Удачи. Я все-таки пробую. Пробуй, пробуй. Только знаешь, сколько у вас таких фанатиков? И каждый думает, что это судьба. А может, Бог и правда за мной приглядая? Я про это и говорю. Так, ладно, принес. Так, мистер Би. не хотел попадать так просто пушку проверил. Это так и заразумел, мистер Ви. Поговори мне тут еще. Тебя точно не провокируют. Все, все, выстачить, ты. Кто сказал, что я шучу? Вы вообще ты, мистер Ви. Так, давай, давай, Так. давай, давай, так вот, сейчас размерочку сделаем и я тебе ну, все расскажу. Ты с кем там стоял? Птичка. Ну это твои, мои. Плохие у тебя знакомые. Но, можно с ними познакомиться поближе. Я к вам всех. Так вот, мне надо с ними пообщаться. Поговорить. Подружиться. Это не так что вот, просто адресочек. Мне приехать с ними поговорить. Ну доброе. Тебе накажи, что я там. Да. Я с ним особо Разговаривать не собираюсь, спальнился. Ну такое. Я не знаю. Мне надо просто с ним общаться, они какое-то оповещение забрать. А оно мне надо. Оно мое. Ну если правда. Оно мое, поэтому такое. Дай мне адресочек, я там поеду с ним делать трубку. Его как зовут? Мистер Гриф. Найти тяжелее. Как оказалось ему. Поэтому да. Ты напишешь мне? Как это все? После тренировки. Коляны. Кого ждешь? кого чекаешь? Там кто-то Нет. Иди открой посередине. туда. возьми сначала, выпьем с тобой. Здесь больше кола или виски? Конечно, виски. Допустим, за знакомство. Допустим. Ну что, давай утрясем наши дела. Скорее твои. Я догадываюсь, зачем тебе нужен мой зал и в целом все помещение. Поэтому я предлагаю компромисс. Ты не трогаешь мой зал, я помогаю тебе найти помещение, Буквально там 100 метров сбоку. И на этом расходимся. Мне не нужны проблемы с тобой, тебе не нужны проблемы со мной. Хоть там уже пару парней лежат. Но это договоримся Я Попрошу прощения у них. Поэтому либо да, либо придется нам дальше с тобой разговаривать. Желательно без этого. Если смело. Что за помещение? Грубо говоря, такое же, только на другой улице. Или тебе принципиально мое? Нет, мне принципиально отмыть бабки. Тогда какая тебе разница? Нет разницы. Все, тогда я предлагаю не делать проблемы мне, не делать проблемы тебе, помочь друг другу и забыться. Рука. Руку. По рукам. хоче відібрати бізнес у місті Бі. Схоже, намічається війна. Що будемо робити? Наразі зачекаємо. Але зараз усі будуть під, під Тож, будь максимально обережна. Але як тільки почуєш небезпеку, одразу ходь. Я зможу за себе. Це Окей, але пам'ятаєш, що то є відбиття злочинця. Тому ми ви повинні їх зупинити. Так, а что ты пропонуешь? Сейчас найди мне свидетеля. Доброе. Mm -hmm. Добро. мистер Би. Давай, и побыстрее. Лейтенант полиции Добрана. Что курите? Смаль.